У каждого из нас, у кого есть дом или свой гараж, часто сталкивается с тем, что что-то к чему нужно, нужно приварить. Можно, конечно, вызвать профессионального сварщика и заплатить ему денег, если некуда их девать. Можно, конечно, соседа позвать. Но сосед иногда бывает занят. Вот меня часто просят что-нибудь ну, кому-нибудь поварить. Я вот купил себе сварочный аппарат. Тентавр. 200. Он достаточно легкий, компактный. Не нужно три года учиться, чтобы научиться им варить. Здесь все достаточно просто. Я вот сейчас расскажу. У этого сварочного аппарата есть вилка. У некоторых сварочных аппаратов ее нету. Не нужно провода прикручивать к защитному автомату. Здесь мы просто ее втыкаем на землю. У нас есть два кабеля. Они достаточно. У них по полтора метра длина, они достаточно длинные, ну и не короткие. Один кабель идет вот с таким зажимом под электрод. На втором, на втором конце есть бай байонет, который мы подсоединяем к плюсу. Вставляем и проворачиваем. Второй с таким крокодилом. Это минус, или как сварщики называют его массой. Минус подцепляем той детали, которую будем которую валить или к стойке. Детали у нас приготовлены заранее. Можно проследить, чтобы не было ржавчины, чтобы был хороший контакт. Включаем аппарат сзади включается нужно еще проследить, чтобы не было открытых участков кожи и были перчатки если даже нам нужно очень мало варить нужно использовать маску которая идет в комплекте надеваем перчатки обычно мы варим электродом тройкой которого толщина 3 миллиметра для этого нужно выставить сварочный ток в инструкции там написано какой ток нужно выставить выставляем 120-150 мм вставляем электрод и легонечко поступим по детали чтобы сбить обмазку Потом держим электрод под углом 60 градусов, 60-80. И легонько вводим вдоль шва, как будто закрашиваем. Смотрим, что получилось. Дальше клачиваем шлак. смотрим. Довольно неплохо получилось у нас. Да, вот еще на аппарате есть лампочка, которая может включаться при перегреве аппарата. Когда лампочка загорится, аппарат выключится. Это значит, что надо ему отдохнуть. Это бывает при более сильных нагрузках при резке или сварке толстого металла. Вот еще. Когда будете учиться варить, варить, может быть, электрод прилипать к детали. Но когда будете учиться, это обязательно будет случаться. Его слегка нужно покачивать и оторвать. Ну вот и все, ничего сложного.